Приветствую всех. Вот закончил короб и базу камина Топка-Тоннель. Затопил, чтобы проверить вот там наверху, где стык. В принципе, на этом все. Ждем отделочников, которые соберут нам портал из гранита или из мрамора. И тогда уже будет гораздо все красивее. Чуть ниже того отверстия, где-то сантиметров 20, будет решетка. Она может быть посередине, а может быть по бокам. Это уже как хозяин решит. Ну вот так у нас горит. Тихо, спокойно. Много не кидал, потому что зашью. И на этом все. Вот так вот. Всем пока.